Я хочу сказать откровенно, на сегодня этот год, который прошел, является, безусловно, самым главным годом во всей моей жизни. До назначения на пост губернатора я прошел достаточно серьезный трудовой путь в промышленности, руководил крупными промышленными предприятиями с десятитысячными трудовыми коллективами и имею опыт законодательной деятельности, будучи народным депутатом Украины двух созывов. Но, конечно, работа в государственном управлении ⁇ это другое. Если себе представить работу в промышленности и в Верховной Раде как плоский экран, то государственное управление ⁇ это, безусловно, даже не формат 3D, говоря современным языком, а формат 4D. Потому что задачи, которые стоят в государственном управлении, гораздо серьезнее, как серьезнее и ответственность перед почти тремя с половиной миллионов наших земляков, жизнь которых мы должны сделать лучше. И это серьезный стимул для того, чтобы ответственно и качественно выполнять свою работу.